Всем здравствуйте, меня зовут Елена. Сегодня посмотрим на картах, что стучит, гремит, на пороге стоит. Что стучит, гремит, на пороге стоит. Какие события будут проходить у вас, что стоит на пороге. Так. Итак, что стучит? То событие, которое исполнится в связи с чем-то. Ну, можно загадать 3 месяца, да, ближайших. Что гремит? Ну, это в течение 1-2 недель. Что-то должно проясниться. Что на пороге стоит? Ну, это самые ближайшие события, да, сегодня, завтра, послезавтра. Что было? Что будет? Ну и чем все закончится? Вот такой вот раскладик. Сейчас посмотрим. Так, на дне колоды у нас 4 пентаклей. С чем-то расставаться не хотите, однозначно. За что-то схватились и держитесь. Жадинка такая. Итак, что стучит? Ну, стучит. Это на более дальний срок, да, у нас. Ну, что-то вы в каких-то ограничениях находитесь, да. Сейчас посмотрим, что за ограничения у вас такие. Что-то вы хотите начать сделать, но вам что-то не дает, да. Не дает какое-то развитие, не дает сдвинуться с места. Может, это ваши мысли. Может, на самом деле вы где-то находитесь в замкнутом пространстве, да, может, вдалеке от того места, где хотите что-то начать. В принципе, карты говорят, что сами себя закрываете. У вас есть все шансы начать делать то, что вы хотите, да. Дело касается, может, даже и в любви, может, даже и в работе, в финансах, да, в заработке, все что угодно. У вас есть все ресурсы и все возможности для начала этого дела. У вас все получится. Так что вы сами себя ограничиваете. Значит, вам мысли не дают покоя. Освобождайте свою голову от ненужных мыслей, от темных. Что гремит? Да, это в течение 1-2 недель. Что-то должно вот проясниться. Что же должно проясниться? Но это связано с королем жезлов. С мужчиной, который к вам настроен очень даже с огненной энергией, который наблюдает за вами. Может, у вас произошел вот разлад, да, и вы хотите примирения, но сами себе вот закрываете глаза на все и как-то не хотите двигаться в его сторону, да. А он вот сидит такой и решительно настроен в вашу сторону, несмотря ни на что. Что же гремит, да, что произойдет? Вот видите, опять начинание, вот любовь, морковь. Но почему-то у вас вот эта вот ссора, вы закрываетесь от него. Но он что-то тут нашкодил, походу. Что-то у вас произошло такое глобальное, что вы не хотите прощать. И вы просто закрылись. Даже, может быть, его заблокировали, да, на долгий период времени. Что же произошло-то? Да, действительно. Сами сидите в страхах. Но эти все страхи у вас надуманные, потому что, видите, мечи, они даже не в вашу сторону идут. Они где-то позади, а вы вся в печальке. Вы обижены, вы страдаете, да, бессонные ночи проживаете, все думаете, но а любовь-то у вас живет. Вы любимая женщина, и поэтому этот мужчина
со своей любовью хочет проявиться к вам в самые вот ближайшие дни. Так что подумайте, может, примите его, если любите. Может, еще можно все исправить в вашей ситуации. У каждого ситуация своя. Что на пороге стоит? Ну, это сегодня, завтра, послезавтра. Это самый ближайший. Ну, девятка пентаклей, да. Можно сказать, что вы будете пребывать в хорошем духе. Такая женщина самодостаточная, красивая. Что у вас? Жизнь у вас будет бить ключом, да. Хотя вы и закрываете себя от всех, но для себя вы решили, что, несмотря ни на что, вы все-таки будете проживать счастливую и радостную жизнь в достатке и довольствоваться тем, что у вас есть. Вот рыцарь, он, конечно, долго скачет, но вы, походу, работаете над своим состоянием, да? Может, на самом деле посвятили работе дело, да, но у вас какое-то прозрение придет, да, все равно растает лед и снизойдет вот эта вот любовь к вам и понимание. Но вы сейчас сосредоточены на получении вот финансов, на заработке, так скажем. Но видите, перед вами все дары, все в ваших руках. Так что думайте, решайте, все у вас получится. Что же было, что случилось? Ну, конечно, конечно. Вы страдали, вы были опечалены, может, даже болели, да, по этому поводу, что произошло в вашей жизни. Света белого не видели, да? Себя заточили, вот так вот лежали, свет белый не мил, ничего не надо. Вот. Так, что же? Ну, а на самом-то деле, да, вот как бы сами себя вогнали вот в это состояние, хотя у вас все ресурсы-то есть для того, чтобы жить счастливо и не думать о плохом. Вы ресурсный человек. Вы сами себя просто в угол забиваете. Очень красивая женщина, самодостаточная. Все у вас в норме, в шоколаде. Что будет? Что будет? Ну, все-таки вы прям воин, я вам скажу. Что будет? В какой-то ситуации вы поставите, конечно, точку. Но здесь не сказано какой, да. Либо на самом деле закончите, да, все отношения с этим мужчиной, развяжете этот узел Гордиев. Либо же начнете все сначала, да, скажете, так, все, хватит, начнем все сначала. Вот у вас поездка, вы поплывете к новым берегам, будете себя считать императрицей, ну так оно и есть, вы самодостаточная, красивая женщина, и вас будет искушать дьявол. Что это значит? Ну, придет мужчина, будет петь вам серенады, будет просить прощения, в ногах у вас валяться. Ну, вы будете думать, конечно, задумаетесь. Ну, здесь карта, конечно, неоднозначная, да, показывает уход. Ну, вот я говорю, все дело за вами, это ваш выбор, вот. Так, где-то вот, это ваш выбор, да, вы сами будете выбирать, либо остаться, либо уйти.
Так что каждый сделает по-своему. Кто-то останется, выберет этого мужчину и продолжит с ним отношения, а кто-то уйдет. Ну и чем все закончится-то в итоге? Но здесь смерть, трансформация. Тоже карта неоднозначная, да, у кого-то действительно закончатся все отношения с этим мужчиной, однозначно. Вы не захотите идти в прошлое, вы захотите чувствовать себя женщиной привилегированной, да, и будете уже рассматривать другие варианты для своей жизни. Не захотите возвращаться, возврату нет. Ну, а кто-то трансформируется, кто-то на самом деле подумает, что так, все, хватит сидеть там вот в этих ограничениях, да, если мужчина проявился, давай начинаем все сначала, но с чистого листа и совсем с другой стороны, да. Да, вот, карта начинания, да, нового пути. Вы что-то будете решать, думать. Также, ну, это вот все карта начинаний, но, естественно, с каким-то выяснением отношений, да, будете выяснять отношения. Ну, в итоге останетесь довольны. И в том, и в другом случае, да, либо вы останетесь в этих отношениях, либо вы уйдете, все равно ваше желание исполнится. Кто хочет остаться, останется, кто хочет уйти, эти отношения разорвать, разорвет. Ну, давайте возьмем совет для вас. Совет. Совет на ближайшее будущее. Совет. Относитесь к жизни проще, как к игре, где у каждого своя роль. Действительно, очень совет стоящий. Спасибо всем за просмотр. Если расклад понравился, ставьте лайки, пишите комментарии. Мне очень приятно получать ваши лайки и комментарии. Приходите на мои дальнейшие расклады. А всем желаю любви, счастья, света в душе и тепла.